Сьогодні вранці ми з колегами намагалися пригадати, що таке свято першого дзвоника. Але ми зрозуміли, що на наше перше вересня динозаври ще мирно їли зелену травичку. Тож аби відчути справжній дух свята, ми вирушимо до першокласників. Школа це щоб вчитися. Ну затяг з того вивчити спацю, все понімать. Нас навчать... работать то я научусь, э, читать хорошо и умножать и, и прибавлять я буду учиться чтобы быть очень хорошим выпускником один год это 365 дней 11 э, 11 раз это очень много по 365 дней то есть надо раньше заканчивать не Нужно, в принципе, и так поучиться, но это очень, очень долго учиться. Но это надо учителя спрашивать. Это я вчера так хотела в школу. Вчера так хотела, уже заскучалась. Я познакомилась с, с, с Сеней. <как> ну вот он понравился мне. Друг моего дяди маленького, он тоже сюда пошел. Ну, тут ноги ну, гейм поют. Тут, тут рисовать можно, тут обедать можно. Футбол поиграть на третьем этаже. Мне нравится. Наш компьютерный класс, и что у нас там будут компьютеры. А ты кем будешь, когда вырастешь? Ну, папиным помощником. Папиным помощником. А папа пупит. кем работает? Э директором фондового рынка. Хочу все наихорошее, чтобы было в мене. Может быть, будущих коллег своих найдешь по работе здесь, среди? Не знаю, может быть, и нет.